Лапы елок, лапки, лапушки, все в снегу, а теплые какие, будто в гости к старой, старой бабушке. Я вчера приехал в Киев. Вот стою на горке на Владимирской, ширь вовсю, не вымчите перу. Так когда-то, рассиявшись в выморозки, Киевскую Русь оглядывал Перун. А потом, когда и кто, не помню толком, только знаю, что сюда вот по льду, да и по воде, в порогах волоком, шли с дарами к Диру и Аскольду. Дальше било солнце куполам в литавры, на колени, Русь, согнись и стой! Да сегодня нас Владимир гонит в лавры, плеть креста сжимает каменный святой. Шли из мест таких, которых нету глуши, прадеды, прапрадеды и пра-пра-пра. Много всяческих кровавых безделушек здесь, у бабушки моей, по берегам Днепра. Был убит, и снова встал Столыпин, памятником встал, вложивши пальцы в китель. Снова был убит, и вновь дрожали липы от пальбы 12 правительств. А теперь встают с подола дымы, киевская грудь гудит, котлами грета. Не святой уже, другой, земной Владимир крестит нас железом и огнем декретов. Даже чуть зарусофильствовал от этой шири. Русофильство до другого сорта. Вот моя рабочая страна, одна в огромном мире. Эй, Пуанкаре, возьми нас, черта! Пусть еще последний старый батька содрогает плачем лавры звонницы. Пусть еще врезается с крещатика волчевой, даю беру червонцы. Наша сила, правда, ваша лаврии звоны, ваша дым кадильный, наша фабрик дым. Ваша мощь червонец, наша стяг червонный. Мы возьмем, займем и победим. Здравствуй и прощай, седая бабушка. Уходи с пути, скорее, ну-ка. Умирай, старуха, спекулянтка, набожка. Мы идем в ватага юных внуков.